Мне говорили, горный дел-мастер Прокопич тут жил. Умелец от Бога, старик ко мне резом прослыл. Малахитово дело познать ремесло. На выучку деду прислали мальчонку. Звали Данила его, и вышло с ним приключение одно. Данилушка, не потерял ли чего? Потерять не потерял, а найти не могу. Чаша покоя не дает. Охота так сделать, что камень полную силу имел. Вот чудной-то, блаженный какой-то. Здравствуй, бабушка Вихариха. Ты всякий цветок в наших краях знаешь. Хвастаться не буду, а все будто знай, какие открытые-то. А разве не открытые бывают? Каменный цветок есть, в Малахитовой горе будто растет. На змеиный праздник полную силу имеет. Несчастный тот человек, который каменный цветок увидит. Хозяйка Меты горы тем цветком к себе приманивает молодцев, да навсегда в горные мастера забирает. Вот оно что, красота вся в каменном цветке скрыта. Данилушка, выбрось из головы, кто поглядит на каменный цветок, тому белый свет не мил станет. Я бы поглядел. Данилушка, не ходи к горе, а не то попадешь к хозяйке в горные мастера. Без цветка каменного мне жизни нет. Ее каждую минуту помню. Твоя взяла, Катерина. Ты
бери своего мастера. За любовь и смелость твою вот тебе подарок. Пусть у Данила все в моей памяти останется. Ты, Данила, про гору людям не сказывай, а ты, Катерина, и думать забудь, что я у тебя жениха сманивала. Сам он пришел. Прости, но куда он смотрит. Прощай. И пошли Данилушка с Катериной, взявшись за руки, счастливы, что вновь нашли друг друга. А над горой поднималось яркое солнышко, начало нового дня и новой жизни.